Так, сделали штрабу под гильзу дымохода. Вот сама гильза 200 диаметра, 304 нержавейка, 0,8. Будет сделано под вот эту топку. Рамотоп угловой. Silent Head 3LF21. Залезли на крышу, сейчас будем демонтировать колпак с короба для того, чтобы вывести гильзу. Обрезали гильзу по высоте, сейчас оденем вот этот колпак, закрепим трубу и пойдем вниз. Наели трубу, сделали гидроизоляцию. Провели его сквозь короб. Замуровали гильзу. Сейчас будем делать силикат кальция на стенку. Выставили топку, рамотоп угловой, подключили ее к гильзе, поставили закладную под раму. Сделали раму под короб. Топка Рамотоп Silent Hit угловая с подъемным механизмом.